чем же у нас отличие ОРВИ и гриппа? Если мы говорим с вами про насморк, то при гриппе он практически не характерен. Если у пациента есть насморк, то, скорее всего, это просто ОРВИ. Боли в горле может быть и при гриппе, может быть и при обычном ОРВИ. А что же вы скажете по поводу покраснения глаз или выделения из глаза? При гриппе большинства, в 99%, никаких выделений не будет, но может быть небольшое покраснение глаза. А вот при ОРВИ чаще всего, при, например, аденовирусной инфекции, могут быть гнойные выделения из глаза.